выпивших водителей в Украине с начала года произошло почти 4000 тысячи аварий и погибло более сотни людей. Нулевое внимание власти к проблеме и низкие штрафы приводят к постоянным трагедиям. После недавней жуткой трагедии в Василькове, когда пьяный водитель убил двух детей, в Верховной Раде подан законопроект о повышении штрафов за пьяную езду до 10 тысяч гривен и лишение прав на год, а при повторном нарушении до 40 тысяч гривен. Но повышение штрафа вовсе не пугает тех алкодрайверов, у которых есть приличная крыша. Судьи, полицейские, чиновники, несмотря на реформы, по-прежнему имеют кучу возможностей выйти сухими из воды после смертельных ДТП. Избирательная Фемида. Почему виновники ДТП в погонах не несут ответственности за содеянное? За вас, Сколько стоит отмазать пьяного убийцу? Мы расскажем вам, как уже почти год после аварии судья-убийца продолжает ходить на работу. Он седая за руль пьяный, и он, ну, як, он топче нас, як потол. И это ему ничего не немає, получается. Как племянник судьи использует родственные связи, чтобы скрыть все улики убийства. Я кинула работу, я постоянно была у там каждого дня. Как затягивается расследование двух смертей в результате ДТП, участником которого является работник нацполиции. Как мы ее сможем все э, э, побороть, всю эту коррупцию, все эти механизмы, связанные с национальной полицией. И как уже практически год не могут вынести приговор пьяному милиционеру-убийце трех людей. Смотрите только в секретных материалах. 18 сентября 2015 года в городе Олевск Житомирской области Демиденко Александра, который ехал на мопеде в сторону заправки, врезался пьяный судья Виктор Волощук, выехавший на встречную полосу. Хлапчик был Дуже добре відносив до людей, гарно відносився. Брат для мене не був опорою. Він для нас був самим таким. Він нам за заміняв як батька. По версії судді Волощука, його машина стояла, а в нього врізався мопед. Свидетелями ДТП на месте происшествия было снято видео, на котором пассажир судьи Анатолий Кейченя говорил совсем другое. На При наличии многочисленных доказательств мама Саши до сих пор не может добиться наказания виновника. И как я зашла туда, Кабінет вони не пустили, то, так, в дверях пустили, то він ну не те слово, що перегар, а воно перло живою водкою перло, то не перегар. Со сторони Волощука сразу начались активні меры по устранению улик. Сразу після ДТП знакомый судді забирає з машини видеорегистратор. После этого друзья Саши двое суток не подпускали местную полицию к машине судьи, дожидаясь экспертов с области. Чтобы они уже могли бы забрать машину, обрезать тормоза и сделать так, чтобы машина не чтобы как-то это, замять это дело. Районные, районная, милиция, мы не, не можем надеяться, потому что они все заодно. Что судья, что милиция хотя те неоднократно пытались ее забрать даже ночью. Два раза на ночь приезжали, чтобы забрать машину эвакуатором, чтобы всю машину забрать. Но молодежь не дала. Авария произошла вечером, поэтому это видели многие. Но всем свидетелям неоднократно поступали угрозы, поэтому они отказались встречаться с нашей съемочной группой. Угрозы были, Свідкам то вони сказали, що вони не будуть інтерв'ю давати там. все, вони цього нічого робити не будуть. Тільки будуть їздити в суд. Даже після запрета водить машину. Суддя все одно їздить на роботу на своєму авто. як він їздив на машині після того, як йому було заборонено. І одного разу я зняла його на відео. Болі того, віктор Волощук і далі продовжує вершити правосуддя. Ми його нашли на роботі. когда он консультировался з адвокатом. это его адвокат. А по ДТП чула, что судья нас сбил мотоциклиста. Да, с шести вечера. Как мы успели убедиться, все, кроме Фемиды, понимают, чья вина. У самой дорожной трассной пригоды видно, что зиткнение произошло на встречной смузе руку, и в час зиткнения автомобиль Волощука не стояв як він стверджує, а перебував в Русі. Наталія вже практично год винуждена обивати пороги і доказувати, що її сина убили. Скоро буде рік. Я не можу дойти до тями від навіть від того, що цей волощук він не розділив зі мною моєї біди. Це Світлана Сапатінська їй 26 років, І вона щаслива мама чотирьохлітнього Матвея. 30 сентября прошлого года в селе Демидов Вышгородского района она была сбита насмерть Дмитрием Росашинским, племянником судьи Вышгородского районного суда Куприенко Сергеем. У нас это она всегда улыбалась. Она плохого слова никому не сказала. Но у меня была Причиной ДТП, по версии водителя, стало солнце, которое его заслепило. Но если побывать на месте происшествия в то же время, видно, что деревья очень высокие и солнце не могло попадать на дорогу. Более того, с отчета Центральной геофизической обсерватории видно, что в этот день облачность была 9 с 10 и никакого солнца не было. Родственники погибшей девушки шокированы тем, что Расашинский водит машину, так как в селе все знали, что он часто употреблял алкоголь это подтверждает письмо с Киевской городской больницы номер 8, где указано, что он лечился от гепатита С, цирроза печени, алкогольной дилерии, то есть белой горячки, результатом которой обычно есть галлюцинации. Сразу после ДТП родственникам погибшей стало понятно, на чьей стороне закон. Было очень важно в течение двух часов, как указано в законодательстве, сделать у него забор анализов. Его э, завезли через 8 годин, его опять-таки в лапокалах, потом 5 дней не делали экспертизу. Результат экспертизы просто обескуражил. Не був обстеженный, так как сплата за данный анализ не поступала. О какой оплате могла идти речь? Згідно закону України про експертизу, стаття 15 та проведення судових експертиз фінансується за рахунок державного бюджету України. Расашанські пользуясь своїми зв'язками і вліянням всячески питався займати це діла і збіжать огласки всіми способами. порой варварськими. він намовив своїх дружків, таких на таких самих наркоманів. Який один із них побив мою неповнолітню доньку до струсу головного мозгу. Мене є всі підтверджуючі документи. Настя, случайно встретив п'яного Росашанського, який всім говорив, що вже три года не п'є, хотіла зняти відео для суда. Я не п'ю уже вообще спиртного ніка. Його друг забрав телефон, жорстокої побил. У мене так заволосся, накрутив волосся на руку і почав бити мене в машину. Ну, потім мама вже вилізла з машини, почала на нього кричати, що ти робиш? Потім він маму почав ногами. Там бути потім міліцію визивали, міліцію години три чекали. До цього случая Расашанський також не особо дружив з законом. Но, видимо, благодаря родственним зв'язям йому все сходило з рук. Грабіж поєднаний з насильством за попередньою змовою групою осіб. Оболонський карний розшук. Група злочинців Росошанський. У 2015 році десь тут по фрунзе його мі міліція зупинила, а він був під наркотою. Коротше, там його чи штрафували, чи рішення суду були. А якби в його забрали тоді права, він би не їздив на машині. Следствие фальсифицировалось, а Выжгородский суд затягивал дело. Только после митинга под апелляционным судом и огласки в прессе дело перенесли в Обуховский суд. В Обуховском суде было вынесено решение арестовать Рассашанского. Речевым доказом криминального проведения суд приходит до визнаку, что есть все за изменения запобежного захода с домашнего на больше а самое отримание под вартой. Это Кирилл Луханин, ему 19 лет, и он студент второго курса юридического факультета университета имени Шевченко. 10 апреля в 2.30 ночи Кирилл ехал в такси. На перекрестке бульвара Леси Украинки и улицы Щерса такси подождало, пока проедет две машины и медленно выезжало со второстепенной дороги на главную. В этот момент в него врезался автомобиль. За рулем которого был Чижия Рамин, заместитель начальника департамента управления имуществом нацполиции. Проблемы начались с приездом полиции нарядов оперативно-следственной группы, которая прибыла на место ДТП. Полицейские почему-то очень долго не могли идентифицировать личность Кирилла. У ребенка находился паспорт, потому что накануне он оформлял документы на военную кафедру. Только в больнице врачи взяли телефон парня и позвонили родителям. Это благодаря э, врачам они смогли нас найти. 8 часов утра. Еще один странный момент. Чижию Рамина отправили в наркологическую клинику для забора анализов спустя аж 3,5 часа после ДТП. Отбора крови осуществлялся на алкоголь, на наркотики он не осуществлялся. Позже стало известно, что до аварии полицейский из компании отдыхал в одном из киевских ресторанов. В кафе, в котором отдыхала эта компания, нам предоставили видеозаписи именно события тех, того дня, технологическую карту и счета, которые они оплачивали. То есть нам было важно понимать, употреблялся ли алкоголь. Количество алкогольных коктейлей в чеке было равным количеству пассажиров в автомобиле. Только странно, что в чеке, который предоставили следствию, не была указана фамилия официанта, который бы мог быть свидетелем в деле. Посетив это заведение в качестве гостя, в чеке мы обнаружили имя официанта. В всех человек, указан официантом тоже должен был быть. Есть, опять же, подозрение, что эта информация э, ну, скрывается умышленно. Ну и главное, на видео с камер наблюдения на глаз видно, что полицейский явно превысил скорость. Чтобы это доказать, мы проводим эксперимент. Снимаем в этом же месте движение машины с максимально допустимой скоростью по городу 60 км в час. Теперь сравниваем с видео ДТП и убеждаемся, что автомобиль Рабина Чижи явно превысил скорость. Главное управление Владимирская 15 следователю заявных заявлен ряд ходатайств о проведении следственного эксперимента, о выдаче на руки мне, как адвокату, я имею полномочия их получить для проведения альтернативных экспертиз. Это дорожную карту, карту ДТП. Все ходатайства были отправлены 19 еще мая 2016 года. На сегодняшний день я не получила на руки ничего. Кроме того, это дело сейчас стоит на месте. Доказывать вину полицейского никто не спешит. Следователь по этому делу Александр Остапенко ушел в отпуск. И потерпевшая сторона уже более 20 дней не может узнать никакой информации о ходе следствия. Мы тоже отправили запрос в национальную полицию города Киева, чтобы хоть что-то узнать о ходе следствия. В ответ мы получили только банальную отписку. В связи с тем, что у вашего зазначено про необходимый записывание интервью с личем, запад направлено до указанного органу для вирішення питань про надання интервью. Затягивается вопрос по поводу экспертиз, затягиваются вопросы э, по Следователь ведет себе не как следователь, а как адвокат чежия. Также избегает контактов с прессой и сам полицейский Чижия Рамин. Сейчас работает Чижия Рамин Раминович, он да? есть на работе, все. Но выйти к нам он не захотел. По поводу аварии, которая случилась 10 апреля. Оставьте мне свой номер телефона, мы с вами встретимся в нерабочее время, когда я вас наберу. С того времени от него ни слуха, ни духа. Это десятилетний Дима Никин, отличник в школе и коллекционер миниатюрных стеклянных фигурок. 1 августа 2015 года пьяный участковый города Славенска Павел Панасюк ехал на службу. Выехав на встречную полосу на своем внедорожнике, он разбил в хлам легковую машину «Шкода», которая стояла на обочине. В машине находились Дима, его бабушка и дедушка. ДТП, когда случилось, я так поняла, что был такой, ну, что все повыскакивали сразу на улицу. Сразу после ДТП отец гореводителя, бывший начальник горловской милиции Павел Панасюк, начал распродажу своего автопарка и недвижимости. Но не для того, чтобы помочь семье пострадавших. После вот того, ну, как Димочки не стало, свекровь еще 10 дней жила, находилась в коме, требовала ухода, требовала лечения. Не было даже ни звонка. Слег поиг на месте. Никто не предлагал никакой помощи в организации пароль. Мы нашли его машину на сайте продаж, где некая Юлия продавала как две капли воды похожую машину Павла Панасюка. Алло, Юлия, здравствуйте. А, это не Юлия. А, я понял. Я по поводу Тойоты звоню. По объявлению. Секвоя вишневая. Что там она продается у вас? Родственники уверены, отец собирал деньги для того, чтобы отмазать сына. Они говорили, что если мы не договоримся с вами, то мы будем это решать своими путями. Жена Павла, который был за рулем, Юля, она принесла 3000 гривен, сказала, что они два с половиной года собирали эти деньги на поездку в Египет. Его надо выпустить. Он будет дома с ребенком, она заведет хозяйство какое-то, и они тогда смогут нам чем-то помочь. Ну, то есть эта это сумма даже не перекрывала ежедневных расходов. Но в Госреестре на Панасюк Юлии Владимировне числится недвижимость и земельные участки в Черниговской, Львовской, Донецкой, Днепровской областях, а также в Крыму. С момента ДТП прошел год. Вина Панасюка младшего очевидна приговора по-прежнему нет. И виновник уже год сидит в СИЗО, где по закону Савченко один день приравнивается двум. По материалам дела его вина стопроцентно подтверждается. Есть заключение автотехнической экспертизы, которая говорит о том, что он не имел права пересекать встречную полосу. Свидетелей, которые подтверждают его вину, предостаточно. Тех люди, которые его видели и общались с ним по дороге, ну, когда он назад шел, они тоже говорят, что от него был запах алкоголя, неадекватное поведение было. То есть свидетелей достаточно много. Более того, сразу после ДТП водитель пытался скрыться. Убежав с места происшествия, он просил у всех жителей телефон. После того, как мобильный телефон ему местные жители дали, он звонит супруге и просит, чтобы она сообщила по телефону 102 в милицию об угоне автомобиля. Ни о какой помощи пострадавшим даже не шла речь. Любой водитель в случае ДТП не имеет права ни в коем случае покидать место преступления. Более того, если он видит пострадавших, он обязан оказать этим пострадавшим помощь. Два человека в том автомобиле на тот момент, когда он убегал, были еще живы. В суде Панасюк ведет себя по-хамски, а вся защита его интересов заключается всего лишь в затягивании процесса. Павел Панасюк не просто он не раскаивается, он э, ведет себя отвратительно, наглым образом. Он э, прямо на суде прерывал свидетелей, не давал им сказать ни одного слова. Заседание по вине обвиняемой стороны переносилось более 20 раз. Очень много раз было тогда, когда мы приезжали, просто переносилось заседание, мы уезжали. Дима очень любил сестричку Даночку и мечтал о братике. Даже имя выбрал – Дамир. И вот в конце августа, через год после аварии, в семье Веселовских должен появиться Дамир. Сейчас я по состоянию здоровья не могу ездить в суд. Я предоставляла туда справки медицинские. Мне ну, именно поездки сейчас не рекомендованы. И мне кажется, что он еще затягивает это дело. Во-первых, он сидит день за два, что крайне выгодно для него. И он понимает, что пройдя еще какое-то небольшое время, я вообще не смогу присутствовать на судебных заседаниях. Эти истории – только вершина айсберга. В нашій країні вже всі почали привыкать к тому, що в ДТП с участием п'яних віпов виновних не наказують. Секретні матеріали беруть личный контроль ці дела і обещают пристально следить за ходом слідстві. Іменно без наказаності порождається дозволеності. Сум туга серденько розриває, що синочка не побачу. Я думав, ворог що мене здолає, тільки не вгадав, не здамся я.